Зараз я телефоную Катюш Алло, Катюш Я уже залишив в машину и иду до гостиницы Чекаешь на меня? Точно чекаешь? Ой, ты моя скандали... Ой, ты моя любимая я... Не скандалистка, да? Точно? Ну, не знаю Ладно, зараз поднимусь Окей, Любовь, я иду, ну, где-то 5 минут, окей? И буду в гостинице, давай, все. Давай, пока. Ось, я ей потелефоновал. Зараз идем, ну, идем, ходим, ходим. И будем двигаться с вами в Львив. Это один из моих улюбленных мест в Украине. И я знаю, что... а, э, улюбленное улюбленное место богато, богатых людей. Ну, як ну, скажи, будь ласка, просто, как ты не полюбишь Львов? Ну, он же просто неимоверный, неимоверный место. Я не дуже далеко от оперной, а, оперный, оперный театр, да, вот это, будивля. И зараз, тут есть такой затор, Ну что, с вами побачимось а, в гостинице, я вам а, обовязково сделаю, сделаю рум-тур и покажу, а, ну, нашу гостиницу, где мы будем жить и так далее, и так далее, и сколько, что сколько стоит, ну, Все, пока. Блин, тут а, действительно очень много людей, а, в Ужгороде, звичайно, такой нема. нет, а, але. Ну, цікаво, цікаво. Я люблю велике місто, я вам уже это сказав. мне подобається, не знаю. Есть деякі люди, які не дуже любят, типа э, э, людський затор. Але мне окей. Ну, якщо це не Индия, то мне норм. Напишіть, будь ласка, ну, вам норм чи наша гостиница. Называется Готель Панорама Львив. И Катя мне написала, что э, наш номер находится в Якиме Повесе. Сейчас я подивлюсь. О, пятый повек моего. Вот. Панорама Биля э, Оперного театра. Зараз заходимо. Заходимо, заходимо. Добрий день. Як у вас справи? У мене дружина недавно поселилася. П'ятий номер. Можна, да, так? Піднятися. П'ятий поверх, правильно? Дякую. Який приятний, приємний, приємний персонал. Дуже приємний персонал. <говор> э -э, девчина одразу улыбается там, да, звичайно и так далее. Класс, мне подобается. Поки еще мне подобается. Сейчас, зараз подивимось номер, який нам выделили. И <говор> <говор> 503 номер. 504. -й, 500. -й. Катя, я не знал, что ты подрабатываешь любовь. <социт> О, любовь, ну, ты что? <социт> Бачишь, я классно, да? Прям в коридоре не <социт> Начну... О, цей? Да, Ух ты. Да, вот. 503, боже, вот. Ну что, вы готовы? Рум-тур. Вот, вот сразу у нас тут я е... большое зеркало. Такие. И тут у нас тут есть ванная и туалет такой, да, довольно сучасный. Я бачу, ну, довольно чисто такой туалет. Потим, потим наши речи. Тут рюкзак. У, -у, -у тут есть телевизор такой. Ты такой цикабий номер. А, такой кровать. Yeah. Ну що, головне. Вау! Катюш, любов, це... це не відкривається, да Напевно так не відкривається, але дивіться, я звідти пішов, і ми десь от там залишили машину, ну там 5 хвилин йти і одразу е, опера. Блін, дуже класно, дуже мені подобається. и кажут, что тут тоже классная терраса, и остальные поверх, там есть ресторан, ну, так и называется ресторан Панорама. Как вы понимаете, Панорама все, то есть, прям обалденный, мое будто краевиды. О, да? разве тут что есть? Панорама или Вот Это цель, вода, да? Какие-то, 590 гривен, а что не бескоштовно? Я возмущен. Я вам не рекомендую Всю гостиницу, все не приезжать. Такой ну жарт, ну жарт, да. Вот Одразу є тут, э, как там остановка автобусна. Там я бачу тут и тут. Ну что, зараз мы там помоем руки, туди-сюди, э, разложим вещи, речи, и потом э, с вами пойдем гулять у Лебовой. Натекались, да, класс. Натекались. Катюш, э, скажи, будь ласка, сколько ты платила до речи? за номер там М? 707 тысяч пятьсот двадцать гривен это вместе с парковкой а вместе с парковкой да. а ну да я же э, да. на два или три ночи mm. забронир... забронировал э, 6 600 где-то Ну, мы же две ночи же. да 6 300 6, не 6 700 mm, да. и плюс еще парковка правильно Да. и общая сумма скидки 7. 7520. 7520. Тобто 1 день парковки 350 гривен, так? Да. Да, майте на увазі, что вот один день, якщо залучите машину на цьому а, підземный паркинг, то а, 350 гривень. Вот, майте на увазі. Да, два дня и 700 гривень дохода. Да, покажи, як тебе відкрывается. Я с тобою с ног тебе сломать. Да мне пофиг, да. Жарт, жарт. Давай. Нет, ты мне покажи, я открою. Ну, вот так вот нужно сюда нажать. Держ, да. Держи, детка, ты же не знаешь. Детка, ты моя конфетка. Ну, в Советском Союзе мы это зубом открывали, понимаешь? Угу. Главное, чтобы не буроном. Я думаю, Нет. откуда в тебе такие буроны? Ну ладно. Как? Ну, подскажи. Нет, я даже, я когда-то открывал такие. Подскажи, подскажи, Любовь. Не, вот это надо тут что в хаты, да? Да. А, еще раз. Понял, да? Понял. Я как бариста, да? Ну. Ну, речи, дам вам... Вот так снимаешь, чтобы, да? Вот так вот так снимаешь, чтобы было свет. Нет, держи, держи, снимай. Свет, что, понимаешь? Я вам, э, до речи, дам такой непотребный инфо. Э, на моей мове, на турецкой мове, стакан, слово стакан, будет бардак. Просто, если хочете, запомните. Типа. А тарелка табак. Да, а тарелка будет табак. Э, э, как там? Э, ухо будет кулак и так далее, да. и так это правда, он не пошутив, короче. да. да. Но он еще знаешь, что я дуже серьезный человек. Ну, так да иногда. Очень серьезный. Я вообще не люблю жарты. Так ну, иногда что... Так что, так, он жарту, Так да. что, земную, обережно, э, ну, вот, пожалуйста. Ага, ага. Все, отбой. Что, у тебя еще на любовь, молодцы. Да. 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 Зараз мы Да. освежились. Не разложили речи, потому что... Вот так. <laughs> Не знаю, тому. <laughs> да, когда повертаємось, коли когда будем в номере, тоді зробимо, сделаем мы, да, Катюш? Uh -huh. Це у нас ключ такой. Все, let's go. У нас yeah, Такой коридор. Mm -hmm. Да, тут кажется, що дуже классный этот. Хочешь, пойдем, поднимемся, посмотрим. На террасе? Да. Ну, поднимемся просто, ну, поднимемся, Что там есть? Ну, это же гостиница называется «Панорама». Она, она, да, она говорит, что если мы хотим снеданки, то 400 гривен с людьми. Да, я такие, ну, да. я читал там. Да, я не знаю, треба нам снеданок, нет. Нет, конечно, 400 гривен, это да. не варто не такой. Ну, можно один день, если, типа, интересно и, ну, зараз поднимемся, если можно там. Если можно в обычном смертном туда попасть, то ну, А весь, да? на минус в этом джим, когда тревога, то все туда спускаются а, а, ну да, джим да. и Шелтер написано Да а, Укрытие, да? Укрытие, да, все спускаются в укрытие угу. Все, давай, Любовь, иди Ууу, Да, хардово. тут, может быть, прям неимоверные краеведы Да, добрый день Добрый день не, мы хотим просто двигаться, можно? Да, да, мы... Ну, я еще завтра снедаем. Ну, по снедаем. Все, иди, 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 Покажем. Ммм, двигаться Да? Вот так что тут, типа... Тут уже кто-то забронивал. Вот не зря называется гостиница «Панорама», бачишь? Прям вот оперный театр. Вот ратуша наша улюблена. Национальный музей, до речи вот эта площадь. И вот. А бачишь, там не вот на даху купола якийсь. Да. Типа светится, бачишь? Ну там вот прямой а, адрес, да, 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 да да, Вот там теж я побачив, ну там я YouTube канал, э, называется Пакуй Лизы. Да, та Женька тоже классно снимает, до И у него у нее был выпуск с Левого и тогда была зима, зимой. И она снимала, там было везде, всюду, там снег лежала, боже какие краи виды вот э, самые вот звезды. <laughs> да. Да, ну рад еще не порацу или у него там есть час, да? Не, все, пошли, любовь. А тут уже опера мы. Пошли, подойдем туда, подъем <laughs> Класс. Двести. <Двизь. смех> <laughs> Блин. Ну, это что ребята, ну, это что ну, скажи. Может, будем мы будем снимать тут завтра. Завтра? Ну, подумай. Давай так, я что ты сегодня утримешь зарплату. Ой, <laughs> Давай будем. Что? Ой, буде. ой, ой. Почти вот так королевы, вон и такие. Типа, с неданок, тысяча гривен. Это нормально. Сделаем, но типа поснедаем. <laughs> а я же бережливый отец, хотя я поки не тату. Але я бережливий. Дякую. Ось. Але я бережливий ось. І берегу наш бюджет. А вона... Вона, вона я її дуже люблю. вот, хочу сказати. О, що то не треба закрити. О, откроємо там герб, щоб ви бачили. Щоб я побачив. Ось. Ну що, королева, якщо сніданок 1000 ще гривень, то нічого, так? Да? Uh -huh. Давай. Yeah. скажи нам, yeah, нічого. Я знаю, що це нормально. Нормально? Mm. Ну, якщо бої королева, нормально, звичайно. А звичайним смертом, як я, це ну, дорого. Дорого багато. Ти що там оттихаєш? Бачите, нападають на мене. Очередной раз, до речі. Чо написано? пісні? джазовые Диаз, вечера у ресторана Панрама еще пятницы то речи сегодня mm -hmm. седьмой поверх а, типа а, в 7 вечера до... но видишь, все там столики, стильцы да, забронированы да mm понимаете, -hmm. mm -hmm. yeah. ну видишь, что если вы будете тут, но mm -hmm. просто можете прийти, а, можете забронировать себе особи, а, столики и вот Бывают такие Что на ВОГ поесть на ОКО? Да Что тут поесть? Как бы разница большая Ну да Нет ну, я, На ВОГ заплатили 800 Я смотрю Да Да, Так что Все пока Пока Катюш Я думаю я люблю это сделать, И никогда я не перестану это сделать. Ну что Вот сразу вышел Катюш И как тебе? А? Операми Классно скажи, да? До речі, у нас будет очень интересный вечер завтра. Э, тут будет стендап э, завтра вечером У сьомий да, 7. У 7. Э, у 7. Э, у 7. 7 да, у 7. 7. Година, да? Да. У 7. Буде тут Алла Настя <реклама> у 7. У и У 7. У 7. У 7. У 7. У 7. Добрый день. добрый день, Ух ты. А это что, желимон что ли? Да, это же. Да? Да, давай э, потрочки там возьмем вот, цей, цей. Ну по одному, да что? А это что, Жевальные гумки с начинкой? Давай возьмем чуть-чуть. Да. О, блин, Глаз. покажи, Мозг. Давай, давай. Ты, на да, попробуем. И глаз возьми. А глаз будет очи, да? Очи, око, да. Око? Око. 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 А две очи. О Одразу били оперно. Магазин Желебон. Mm -hmm. да. Да. Да, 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 да. да. Ну, Богато не били. лучше ну, краще, там э, в центре что-то видно. Mm -hmm. Да, что-то. Это еще крем-карамель. А, ну давай. Давай две. Давай давай Все, а -а -а -а. Все, платили Богу, я тебя чекаю там. И, дурачи, вот это, ну, дается на э, на, на развес, да, или как там у вас скажут. И кажется, что минимум можно э, взять и 100 грамм. А 100 грамм, кошки там 110 гривен. Майки на УАЗе. Карамель. Давай, Карамель? Да. Давай. А, ну, давай, давай. Давай, чин-чин. Я буду рожевать. Не-не-не-не. Не, вкусно, дорогой, пошли. Блин, действительно ведь до речі, карамель. Да? Ну да, она такая, как молочная. Да? <laughs> угу. М -м -м. Блин, действительно, очень вкусный. Катюш. М -м? Катюш, дивись с любовью, где пойдем подивимось поближе. Тут есть расписание. Можем подвиться, какие тут есть на червень. И чтобы люди это знали, да? Если они хотят сюда приехать, и им интересно, типа, вот, джун, джулай, червень, что-то будет. Я вам все показываю. Опера, опера. Да, Балет. Да. Блин, я, звичайно, дуже хочу тут попасть на балет, ну, всякие там, в, внутрь, короче, в среду, но я хочу попасть. <говорит> <говорит> Пустите меня на танцпол. А может, нас просто пустят, что мы попадем? Ну, давай, спробуем. Я думаю, варте спробовать. Ну, тут має бути охорона, да? То есть охрана. О, дивись. Территория вільна от мови оккупанта. То есть, да, размовляем украинскую мову, ребята. Так, окрасно. Не, хочу, мои май, будут, наверное... Нет, Да, да, да. Покупаешь, ну, все пошли так. Не вышло. Да, одразу, ну, сначала треба куплять кивитки и потом... ну, треба, да, квитки. Да. Блин, кивитки, я це завжди этот, путаю. Квитки, квитки, да? Да. О, блин, я гарно, я гарно. Я просто очікував э, более теплую погоду, да? Завтра будет. Завтра будет? Да, завтра мы прям сейчас. Да? Да, завтра буду кого-нибудь все. Останній раз коли тут була? Скажи. З тобою. Так, да, Зі мною і коли це було? Коли за тиждень? Ну, до, війни. До, до війни. Да. Ми е, да. За тиждень да? За тиждень до війни Так, да, за тиждень до війни ми були тут. Просто приїхали і відвідати Львів, там черновці і ну, просто подивитися, да, погуляти, подорож. Подорожувати? Ну так, да, ми, бували, да, ми були скільки тут днів. Ми були скільки. Ні багато, так? Скільки? Два-три. Я помню, навіть готель. Такий такие прикольные были. Какие гостель? готель? А, ну да, да, да. Ну, это было в тощ... в центре, да, где? Вот. это было очень интересно то речь. А, ну да, да, да. Да, да, да. Все, вспомнил. Да. И вот это купола, бачишь вот? Иди сюда. Вот бачишь там купола. Вот да. там торчит вот верхняя часть. Да, да, да. Вот а, да. там я типа тоже май, как там угледовый, да, угледовый майданчик, и там есть купола, типа можно э, заборонивать всю, типа гостиницу или ну там сдается, э, арендуется, да, сдается по, какую-то почасово можно там. А то есть там, а это просто отель, правда? Ну я не знаю, нет-нет, это. Не готель, не, я не знаю. А, ну да, готель написано. Это готель Опера Пассаж, да, Опера Пассаж. О, смотри, какие там любовь. Этот шпиц. Наша улюбленная собака, вот это маленький. Вот так смотри. Когда Катя видит такие собаки, там, как шпиц, она тает, просто как масло. Давай еще. Давай еще пробуем. Ну давай, вот я хочу вот этот лимонный, я... Я там, надеюсь, да, я я возжа. Или ну, я поднимай. думаю, да, я думаю, что это лимоны. Ну да. Ти до речі, хочешь поесть? Я тоже хочу.